Один мальчик Петя, которому было 14 лет, остался один дома. Он тогда проснулся и решил посмотреть, какое сейчас время. Он посмотрел, что сегодня выходной. И он сказал: ну, наконец-то я могу посидеть ВКонтакте или пойти погулять. Он пошел и сел за свой рабочий стол. Посмотрел на своего стикмена. Ему родители подарили стикмена, хотя ему было уже 15. Ему было уже 14. И день рождения у него было. И день рождения у него будет через 5 месяцев. Но ему подарили раньше. Петя подумал и сказал: а что если посидеть в ВК и посмотреть, кто мне написал? Ведь в час ночи обычно мне пишут. Он взял телефон и решил посмотреть, кто там ему писал. Он посмотрел, что написал ему какой-то незнакомец. Он начал читать его сообщение. Привет, Петя. 100% ты меня не знаешь. Но сегодня ночью ты не открывай дверь. А то иначе тебя убьют. Спасибо, что прочитал мое сообщение. Пока. Он подумал, что это фигня какая-то. Да ну, фигня какая-то. Пойду. Блин, там же все розовое. Опять сестра все наваяла. А вот и она. Ее зовут Юля. И ей тоже. Только ей 15. Ну что, братишка, уже проснулся? Так как видишь, да. Ну что, пошли погуляем. Только ты оденься, а то ты просто в цепочке как-то неприлично. Да не, ну нафиг. Пошли гулять. Пошли. Прошло 25 минут. Как отлично я погулял, мама. Моя кроватка. Аллилуйя, мы дома. Ладно, я пошла в свою комнату. Сестра спала в своей комнате. Петя уснул. Только он начинал засыпать, как крикнула его сестра: Петя проснулся и испугался. Не понял вначале, кто это. Потом побежал к ней. Он спросил: что случилось и почему ты стоишь в коридоре? Она ответила ему: я увидела монстра. Монстра! Какого еще монстра? Нет, стой! Черт! Не надо было открывать дверь. Поэтому не открывайте двери. Не открывайте двери каким-то незнакомцам, потому что мало ли кто это. Вдруг это тот самый монстр, который их забрал. А вдруг это ваша мама. Напишите в комментариях, было ли у вас такое. Ну а я на этом прощаюсь. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, рассказывайте друзьям об этом канале. Всем пока-пока и спокойной ночи.